Добрый день, уважаемые запорожцы. С вами неудобные вопросы. Сегодня у нас в гостях Денис Демидов, координатор общественной организации Let's Do It Ukraine. Добрый день. Добрый день. Мы часто общаемся с депутатами, с общественниками, которые прошли большой длинный путь. А сегодня мы решили поговорить с представителями молодежного движения. Почему вам все не безразлично и почему вы, к примеру, пришли сегодня к нам в гости и хотите рассказать о том, что вы делаете? Для меня не безразлично, в первую очередь, возможно, немного эгостично, но не безразлично Запорожье и моя область. Это моя малая родина. И когда в новостях о Запорожье говорят только то, как мы умудряемся занимать негативные рейтинги, и когда мне предлагают координировать здесь акцию, которая уже много лет делает Украину, хоть пусть и немного, но лучше, я, соответственно, согласился. И для того, чтобы в Запорожье хоть в чем-то улучшала себя и демонстрировала положительные результаты. Если можно поподробнее, в чем суть организации, в чем суть акции, которую вы будете проводить? Да, акция называется «Зробом Украину чистой разум». Она действует уже несколько лет по всей Украине, является частью международной акции. И Банально, ну, изначально идея заключается в том, что люди выходят на большой субботник. В каждом городе присутствует несколько, в зависимости от размера городов, десятков, либо сотен локаций. Люди выходят и убирают. Около 170 тысяч тонн мусора за прошлый год за полдня было собрано, вывезено и переработано. То есть вы своим примером показываете, что можно изменить собственными силами. Да, собственными силами. И от банальных субботников, на которые зачастую выгоняются люди, это отличается тем, что мы позволяем, во-первых, самим выбрать локацию, куда они пойдут, либо же даже создать свою собственную вместе с друзьями, либо соседями, и убрать, пускай это будет лесопосадка, куда они ходят на шашлык или банально их не двор. Показать то, что они могут изменить что-либо сами. И привить эту привычку им, пускай э, понятие того, что один э, раз в месяц, выйдя на такой субботник, всем двором, они могут сделать у себя замечательный, э, красивый э, просто сад. Ну и плюс еще по улучшить свою карму, наверное. Ну, возможно, да, то есть там, кого, кто в карму верит, кто в Бога, кто во Вселенную, но оно все равно, э, нам в этом жить, и нашим детям в этом жить. Я человек из 80-х, 90-х. У нас были свои ценности. Вы представитель нынешней молодежи. Какие ценности сегодня у молодежи? Ценности. Ой, сложно сказать. Так получилось, что я сейчас очень часто общаюсь как раз вот первый курс университета, второй курс. И вижу ну, разные ценности, конечно. Но достаточно много активной молодежи, которые хотят что-то изменить и верят в будущее, и имеют какой-то оптимизм. Я почему-то сейчас спросил об этом. Вот если оглянуться на выборы, то молодежь не ходит, к сожалению, на выборы и оставляет выбор своим бабушкам и дедушкам. Соответственно, потом, наверное, они об этом жалеют. Это признак чего? Разочарования или... Они не верят в свои силы. Не верят в то, что можно что-то изменить таким образом. Ну, тут я с вами согласен. Действительно, очень мало молодежи на выборах, сам это наблюдал. И, на мой взгляд, все-таки идет замкнутый круг, когда представители политических партий не рассчитывают свою программу на молодежь которая не ходит на выборы. А молодежь не выходит на выборы, потому что эти сами кандидаты не могут им ничего предложить в большинстве случаев. То есть одни и те же лица, это все ходит как замкнутая цепочка, да. карусель. Да. Я знаю, что вы часто путешествуете по Европе, нам много рассказывают, что там происходит, все знают, там улицы моют с мылом. Неужели там так все хорошо, у нас так все плохо? В Европе не видел, чтобы с мылом мыли, видел, как хорошо моют в Беларуси. Но там и зарплата сотрудника коммунальной сферы достаточно высокая. То есть, батька навел порядок? Да? В, в этой сфере у них порядок полный. Причем в небольших городках, где я бывал, где я заезжал, я, могу, я общался и с работниками, как раз с теми, кто просто банально убирает улицы. Высокая зарплата их мотивирует, туда идут и молодежь работать, и, и замечательно справляются. Причем менталитет-то у них, в принципе, аналогичный нашему очень похожий. Поэтому нельзя говорить, что у нас какой-то не такой менталитет, или мы не способны в этом жить. Нам нужно, во-первых, привить это и действовать, знаете, как с двух сторон заходить. С одной стороны, власть, а жеки должны работать, наводить порядок, строй, или как оно у нас да, сейчас называется. С другой стороны, сами люди должны помогать и понимать, что нужно не сорить и нужно убирать. Нету такого, что или не сорить, или не убирать чисто Нет. там, где не сорят. Но их не убирают аналогично. Согласен. Проблема экологии. С экологией нужно за экологию нужно бороться. Ее нужно отстаивать, ее нужно пропагандировать. Какой верный путь? В данный момент мы оказались в той ситуации, когда ее приходится одновременно за нее и бороться но и пропагандировать на будущее людям. Может быть, нужно какие-то радикальные, кардинальные меры приходить к заводам, требовать, потому что ситуация удручающая на сегодня, а если вы знаете, Я в последнее время достаточно сильно разочаровался в кардинальных мерах. Ну и опять же таки, приходить к заводам. Мы видим, что к заводам приходят постоянно. У нас какие-то акции проходят, приходят. Ну, помогает ли это? К сожалению, нет. Там уже нужно работать на законодательном уровне, на уровне власти, которая должна это контролировать. А мы своим примером должны помогать и таким образом тоже влиять с НИЗОВ. Вы выбрали для себя аполитичный проект и экологический. Только что мы говорили о политике, о том, что молодежь не идет в политику. Тогда каким же образом вы собираетесь менять жизнь, если вы не идете в политику? Вот что вы по этому поводу думаете? Я вижу достаточно молодежи в политике. Просто я ее не комментирую <къем> ввиду того, что они не всегда представляют те партии, которые мне приятны. Я могу говорить только за себя, почему я не пойду в политику, потому что для меня это стресс потому что я увидел все это изнутри, и я не увидел нигде идеи, ни в одной партии я не увидел действительно настоящей идеи. Это то, почему я тогда туда никогда не пойду. Во всяком случае, на данном этапе своей жизни. Тогда что нужно современному молодому украинцу, чтобы изменить свою жизнь? Чтобы изменить? Да. Начинать с себя. С себя и своего восприятия мира. Со своего образования, своего поведения. У нас передача «Неудобные вопросы». Не могу <как> не задать соответствующий вопрос. Это ваша инициатива. Имеет ли она какую-то финансовую подоплеку? Помогает ли вам бизнес? И за счет чего существует? Тяжело ли поднять людей на такие акции? Кто больше в вашей организации представлен? Молодежь, это люди среднего возраста? Или есть ли пожилые люди? Давайте по порядку. По поводу бизнеса и того, кто спонсирует. Я, как говорится, не скажу за всю Одессу, но регионы ищут спонсоров самостоятельно, каждый регион. И Запорожская область точно так же ищет меценатов, ищет спонсоров, с которыми будет работать, потому что есть необходимость в закупке мешков для мусора, есть необходимость в закупке перчаток. Это все приходится делать самостоятельно. В прошлых годах, насколько я знаю, была помощь из Киева и в виде финансов, и в виде различных предметов необходимых. В этом году нам ее не обещают, поэтому заранее готовимся к худшему и начинаем работать с бизнесом самостоятельно, предлагая им различные варианты сотрудничества. В основном это молодежь. Ну и достаточно много приходит волонтеров и среднего возраста, и даже пожилые в Киеве вот есть и старшего возраста. У меня я для себя взял такой риск в этом году, что команда Запорожской области процентов на 60% состоит из людей, не имеющих опыта, но подающих, на мой взгляд, надежды что они смогут себе реализовать в общественной деятельности. И моя задача — дать им возможность себе реализовать, продемонстрировать свои силы, испытать их и, возможно, в дальнейшем продолжить свой путь в этой стезе. Вы анализировали, почему так происходит? Фактически наш город превратился, давайте будем откровенны, в какую-то помойную яму. Почему люди относятся так к своей жизни. Почему они не ценят то, что имеют? Почему наши подъезды в такой, в таком вот плачевном состоянии? Почему на улицах у нас такая грязь? Кто в этом виновен? Кто виновен? Разбираться должен, конечно, суд. Ну, понятно, Но я он. могу сказать то, что постоянное вот это вот чувство себя жертвой, оно мешает вообще украинцам постоянное чувство, что нам кто-то что-то должен, кто-то что-то за нас должен сделать, кто-то должен прийти ко мне в подъезд убрать, кто-то должен у меня посадить на клумбе цветы, кто-то должен помыть полы, ну так не бывает. ну может где-то да там Беларусь, там Туркменистан, мы сейчас говорим об Украине. Я не могу честно объяснить, почему в одном доме люди могут собраться, сделать ремонт другом А в другом, стены, а ситуация, в другом да. они как пили пиво спокойно себе, так и пьют. Хотя на самом-то деле люди у нас, знаете как, на даче в гараже у каждого лежат балки, краски какие-нибудь, руки тоже вроде прямые, было бы желание поработать. Да, ну проще ему сесть перед телевизором и смотреть проще. нашу телепередачу. Конечно, проще. Для этого не нужно прикладывать усилия. Но тогда человек деградирует. Деградировать или развиваться – это личное дело каждого. Поэтому у нас в передаче есть такая традиция, когда наш гость имеет возможность обратиться к телезрителям. У вас такая возможность тоже есть? Такая возможность. В первую очередь хочется, конечно, обратиться к молодежи, которая сейчас стоит на пороге выбора деградировать им или развиваться на пороге выбора, где будут жить в дальнейшем они сами и их дети, внуки в красивой, чистой, развивающейся стране или лежа с пивом перед телевизором. Сделайте этот выбор. Кроме вас его никто не сделает. Я присоединяюсь к пожеланиям Дениса и хочу вам сказать, что ваша жизнь зависит от того, как вы к ней относитесь. Поэтому верьте в свои силы. И меняйте свою жизнь собственными руками. Спасибо за то, что были с нами. Это была телепередача Неудобные вопросы и Денис Демидов. Спасибо, Спасибо. за то, что пришли к нам Спасибо. в гости.